Почему жители Северного Китая могут так сильно экономить электричество зимой? Потому что они почти не пользуются холодильниками. Когда приходит зима, все, что им нужно, это набрать ведро воды и оставить его на улице на ночь. К утру оно превращается в естественную ледяную емкость. Метод выглядит простым, но на самом деле он удивительно продуманный. На дно ведра кладут несколько листьев для красоты, наполняют его чистой водой, кладут сверху 2 деревянные палочки и устанавливают на поверхность плавающую металлическую миску. В миску ставят кукурузный початок, он становится ручкой. Когда все это замерзает, за одну морозную ночь вода твердеет, как стекло. На следующее утро миску снимают, незамерзшую воду выливают, а края ведра ополаскивают теплой водой. Вся ледяная бочка легко выскальзывает, кристально-прозрачная, словно сделанная вручную ледяная скульптура. Это красиво и невероятно практично. Замороженные груши, хурма, яблоки, рыба и закуски отправляются внутрь. Сверху кладут 2 больших качана капусты вместо крышки, и все это превращается в уличную морозильную камеру. Никакого электричества, никаких инструментов, только мороз и немного изобретательности. Если хотите больше качественного и полезного контента, подпишитесь на Тайкун.